Бываю я жестка в словах, но не для того, чтобы обрести врага, а для того, чтобы раскрыть ему глаза. И пусть меня запомнят как злодея, но горькую я правду донесу, и, быть может, человеку жизнь спасу. Любовь дает не только положительное ощущение, но и очень часто огорчение. Порой жесткость нужно проявить, но не грубить. И пускай люди путают понятия, и пускай решат, что я несу проклятие. И пускай поначалу это большие страдания. Но вскоре закончатся эти скитания. И даже если не придет им это осознание, но за закатом следует рассвет. А горькая правда в дальнейшем всегда улучшает уже. И пусть меня запомнят как злодея, но лучше так, чем я буду лицедеем.